Как дела. Слава богу ничего. У тебя как? Я взрослых уважаю, а как бы не будем ругаться там по поводу того, что ситуации там в России между Украиной. Ну, и... Вы как вы как вообще поживаете вообще, у вас как дела? У меня как на фронте. Убивают, оккупанты. Не надо, вот. А, Блин, почему, вот, а почему? А, не что ты, бы... а что давайте ты? Это Нет, ну подожди. А что ты бы ты лично делал? С как этапатом? вы думаете? Вот смотрите, кто прав, Путин или Зеленский? Давай я тебе. Кто прав? Нет, я хочу, чтобы ты сам Нет, до этого я дошел. Хочу, чтобы ты сам... Ну давайте. Кто прав? Тот, что вошел на чужую территорию? Ну дальше. Ну, ты кто Или про... тот, кто защищает, управляет чужой территорией, так? Или тот, кто защищает? Или тот, кто защищает? А кто защищает? Украинцы, ну, так? же? Да. Блядь, ну вот тут. Но не вот, материй. Не, не материй. Ну ладно, ладно, извиняюсь, извините, пожалуйста, извините. Блин, ну я думаю то, что э, прав. Блин, ну давайте сейчас, сейчас обдумаем, просто все в голове это все. Это, это очень такой типовой вопрос. Это тяжелый вопрос. Почему это тяжело? Почему это тяжело? Вот давай мы приведем Потому на то. Давай Потому мы приведем. я не нападал? Вот смотри, слушай, дядь, я не нападал на Украину. Хорошо. Теперь а я вы говорите, я, то я, что? Подожди. Тогда я, я тебе другое. Нет. Когда немцы судили. Когда немцы судили. Я против немцев. Не, когда немцы судили, прокурор ну, ну, СССР, дальше. СССР ну, ну, дальше. на суде сказал, что отвечает за действия Гитлера и должен ответить весь народ. Не в зависимости, брал ли он оружие или нет? Или нет. Ну и что дальше? Понял, да? Ну. Ну, Гитлер, я думаю, ты, ты скажешь, что Гитлер виноват. Так или нет? Так или нет? Ну так и дальше. Ну, виноват или нет? Гитлер? Да. Нет. А, не виноват, что напал на себя в мужчину? Не виноват. Мое мнение нет. Да. Так, так знаете собой... Почему? Потому что, слушайте, слушайте, вот просто если э, толкать историю, всё. он не виноват, знаете, в плане каком? Потому что это его дело. Он хотел идти к своему делу. Я в этом плане поддерживаю. Ну, я против его деяний. Те, которые они совершали вот, против России и против... Против СССР всего, там, вашей Украины там не было нахуй, то есть, ну вы сами знаете тоже ее не было нахуй. Украина нахуй никому не нужна была никогда. Только не материть. Туда, туда ну ладно, ладно, туда загнали весь сброд, который нахер никому не нужен. Туда загнали тюремщиков там, те, которые там э, сроки отбывали. Вот это вся Украина, то есть, вот ваша Украина. Там Цыганьев, тут оббахчал, тут вот у вас. Блин, у вас это приветствуется, у нас это нет. В Краснодаре у нас такого нет. Но вот меня интересует, кто тебе вот это кто? унушил и тебе вот это порассказал, а Откуда ты вот это все знал? Это я знаю, блядь, от жизни. От жизни. Да, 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 чувак. Да, а, да. а ты не можешь как бы понять, что тебя обманывают? Обманывают? Ну, ну и как, насколько? Ну вот давай вопрос. Как ты думаешь, в 1941 году вот жители Германии ну. верили своему фюреру или нет? Когда он вел войска в СССР. Нет. А почему они взяли оружие? А почему? Я уверен. А я откуда знаю? Хрень. Но если я против. Вы, вот смотри, вот, вот как раз такие вот с вашей вот, позиции, когда они вот со стороны сейчас нынешней, да, то, что Украина там это называется, и даже, я даже в счет не беру, что там Украина. Там, у вас даже население уже там потеряло вообще-то. 2 миллиона человек просто которые вы Вы сами знаете, да? Вот теперь слушай, а почему на вас напали? Потому что вы маленькая деревня, то есть по сравнению с Россией. Вы деревня, то есть по сравнению с Россией. Так значит. На вы... Россию очень напасть. Напасть очень тяжело. Это, это, блин, ну это реально практически невозможно. То есть, если нападут на Краснодар, как вот, вот сейчас, да? Вы понимаете то, что мы пойдем в штыки? Ну и что? И шо? понимаете, что мы жули. Ну и, шлиф... и что? Это будет жопа. И что? Это будет для любого танка Леопард, блядь. Это будет пиздец. Мы их молотками закидаем нахрен. Серьезно? Это будет пиздец. Серьез? Это для вас будет пиздец. Ты так думаешь? И не надо мне говорить, сынок там, блядь, что-то там. я тебе я сынок не говорил, не, говорил, не нет, дай сынок, бог, сынок. чтоб нет твой сынок. Да. Не дай бог, да, не дай бог. Я, я тоже не твой, блядь. Э, ну не матери. Не дай бог. Ну не Не дай бог. Ладно, хорошо. Не буду материться. Ну ладно, хорошо, не буду материться. Ну не дай бог, чтобы вы напали на Краснодар. Если вы дойдете, вам капец. Я отвечаю. Я, я даже, блядь, вот сейчас с нынешней ногой, это сейчас пробил гвоздем ногой, блядь, я его с ногой, блядь, вот больной. Ну не матерись, не матерись. Ну а а что, что у тебя что за речь? Что, и ты, ты что хочешь украинцев победить, патрили. что ли? Я, я, тебе, я тебе говорю, то что я тебе, я тебе ногой отпишу, блядь, да на, ты больной, что? блядь, понял, Да, да? дед старый. Опять матерись. А ты шо, блядь, а ты шо? Ну а снова, блядь, и снова и его, блядь. Да ладно, успокойся, все А, а чего ты взял, а что ты что меня ты как бы удалеешь? Я уверен. Уверен, да. Уверен. Ага, ты, знаешь, где где? Я служу, Галь, ты знаешь, где я служил, блядь? Где? Ты знаешь, где я служил? Где? В Афганистане, блядь, да чувак. Да ты что? А, В каком успехи? году? Нет. В каком Нет. году? В каком году? А это уже не важно. А сколько тебе лет? А сколько тебе лет, блядь? 30. Ну, иди в Афганистан. Ну ты знаешь, когда А войска, когда? А войска, когда вы? Ой, блядь, начинается, блядь. А ничего, там, что там есть миротворческие войска, Да ты что? Ой, блядь, ой, блядь, ты. Ну не матерись, не матерись! Ну ты не матерись! Слышь, дядя, я тебе открою тайну. Не надо кричать, что ты жрешь? Ну ты не, ты матерись, не матерись, не матерись. Я успокойся, блядь. Веди я спокоен, не я матерись. Так я нормально себя веди, я тебя понял? Да ты что? Говорю, ты, нормально себя веди. Ты меня удаляешь. Я, я тебя, блядь, я тебе что как себя вести. Да, ты что? Меня, блядь, как я тебя, как блядь, я блядь, тебя блядь. испугал? Как я тебя испугал? Как, как я тебя испугал? Мне уже, не боюсь, тебя уже страшно. Мне прямо уже страшно. Я вас освобожу. О, о, а что ты не можешь освободить? Наши войска, вот На. такие вот, как я, блядь, вот сейчас подожди, мобилизуют нас полноценно. Вам пиздец. Да, ты Вам что? пиздец. Да. Вы же понимаете, а сейчас... то, что а, русские пиздец, а сейчас... вас задавят нахуй. Да, вас задавят да, да. нахуй. Некоторых убьют, некоторых да, возьмут в плен. Шо? И вы будете умолять о пощаде, блядь. Серега. Уж Ну, конечно. Российская армия, ты что думаешь, тут все лохи, что ли, сидят, что ли, блядь, или что? Чуть лохи. Я уважаю всех, кто находится в Российской армии. А ты не уважаешь. А уже лохи. Уже а лохи. Вот ты долбоеб. Знаешь почему? Потому что это ненадолго. А ты что? А ты что? Вас 40 миллионов, нас 100, блядь, 40 миллионов. Ну и что, Вот а? как думаешь? Что Хочешь, я тебе расскажу один бабы, блядь, пойдут нахуй вас кирпичами закидывать. Ты знаешь, да. потому что они теряют а? мужей. Они вас запиздят нахуй. Как вы кричали, блядь, там, блядь. Вот! Э, блядь, как у вас бабы кричали. Вот! Я тебя проклинаю, у тебя хуй не будет сать. Вот, вот. То, что ваше действие из баб. А наши бабы закидают вас кирпичами нахуй, потому что они не хотят терять мужей. А ну, с детьми, вы, что ты нашими делать А что с детьми делать с, с вашими? Да. Да. Ну, возьмем их в первых Какой? Все нормально. Ну, с ними не будет ничего плохого. Вот вас, пидорасов, я разъебаю. Не матерись. Не матерись. Ну, я не матерюсь еще. Я тебе говорю правду. Катыш. Как я вас разъебаю? Как? Легко. Да, ты. Я ненавижу да, ты. Украл нацистов, блядь, вы нацисты, блядь. А если вы, вы, про... не а если вы проиграете? Не проиграете. Ни в коем случае нет. Ну, ну а почему ты так? Вот скажи. Так? Потому что я держу профессионально автомат. Да, да ты что? И Вагнер есть. Бамбер вас ебашит нахуй, бахнуть блядь. Да, да, блядь, с мая месяц, с мая А у меня там двое, двое человек, которые там находятся, у меня два друга там. И они вас там так ебут, блядь. Они, блядь, в СУшниках, говорят, по 100 штук в день ложат. Да ты шо? И у меня профессионал. У меня Кент профессионал боец. И уже взяли бар. Они вас ложат нахуй. Я тебе говорю, вы слушаете. Ну я понял. Ложат нахуй на пол, блядь. Они даже не знают, когда успевать сдаваться, блядь. Потому что они бахуют. Да ты что? Куда? Куда ты? Здравствуй, мужик. Ты откуда? У тебя же сайт, она, а прикалывал. Ага. Российская Федерация живу, я город интересен. А, а сейчас, знаете, вот это, сейчас я вас слышу. Я об этом не понимаю. Говорят, кладут это в ЮПЕ. ВПН не кладут, а устанавливают а, на а в... И ты можешь сидеть с любой страны. Боже мой. До чего техника дошла? Ну, вот я вот смотрю, Патриот, патриот, патриот Украины, патриот, украина, патриот, он сзади флажок, ага. что там кто-то подписал. Ну, а я вот твой сосед. А, в российской а, федерации а, живу, Город... Город, столица Черноземья. Знаешь, такое? Вот. проверим твои географические способности. Нет, не знаю. Ты же так плохо он учился, он в учился в Украине. Учился плохо. Я кроликов выращивал. Кроликов? Лучшего образования нету? Нет. Понятно. Ну, вот да выращивались кроликов. В стране, что? В стране, да. А можно спросить, смотри, уже прошло тысячу, тысячу сколько, 85 дней. И что? Какие результаты поставлены? 30% территории Украины, 30%. не считая полуостров 30%. Крым, вы потеряли. Сколько? 30. Вот ты вру. Вот, я вот, открою. вот вру. Вот вру. Вот вру. Вот ты же понимаешь? Не Черноземистый. Не по полной прорабе. Да, открой боевых действий. Да, да, я себе сейчас открою. открою смотри. Смотри. Города... Смотри. Я себе... Тебя... Я... Ж... Слушай, я здесь старше. Пречисли. Я Я тебе сейчас скажу. Смотри. Была поставлена задача, э, О, да, да, ты... да я себе сейчас скажу, ну дай, ну не перебивай меня. Ну, ну не перебивай. По была херя, поставлена вы задача, Зидишь? давай, ну я, ж, ну ты понимаешь, когда ты со мной так говоришь, я же тебе звук подключаю, ты сам себя говоришь. И э, вот смотри, была поставлена задача Освобождение Донецкой и Луганской области было поставлено... Я ж, ну, ты, ты же меня слышишь или нет? Не говори со мной так. Ну, шановні, вот я ж начинаю перебалтывать, и ж выслухать, и не годен, он это на, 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 своей волне и тут рассказывает мне. Ну, до речи, я тоже люблю. До речи. Я же с тобой, ты, я же тебя тоже не слышу. И так продолжим, если ты хочешь слушать. Была поставлена задача – освобождение Донецкой и Луанской области и выйти к административным границам. Это было в 22-м... 20... А что, 20... что? Нормально. и освобождена ли Донецкая и Луанская область? А Освобождена ли Донецкая, и Луганская? Освобождена ли Донецкая, и Луганская война? Ну, ну вот видишь, давай пошел за русским кораблем. Здравствуйте. Три слова, с них три мата. Я с тобой матерился. Я матерился? А? а вот видишь, Путин говорил, что, о, боже мой, ты у труса! А, ты у труса! Ты у труса! Боже, то сними, ты ж в России живешь! Большой суси, да, покажи да, личика! Сюзанна, да, да, да. низ, покажи личика! Личика! А тут сидишь у трусах, не стираны! Да, не стираны! Секунды есть! Да, Секунды есть! Смотри, я перед тобой открыт! Да не гавка я что говорю! Я же говорю с тобой! Поскольку ты на мортике, я тебе еще санкции кладу, знаешь, такое есть! Танцы, извини, до свидания.